народ! Мы приехали в лес чистить корму. Привет. Здорово, здорово. И делать стол Край повыше. из говна и палок. Дендрофикальная сборка. Вот у нас водяной уровень. Очень удобный, интересный. Крутите, что? Давайте, кто что. Дядя Матвей, иди крути, что ты, блин? Иди крути. Подержите только вот эту штуку. Банч. А есть саморезы? Так вон целый мешок. А где там нормально? А у тебя там нарезы есть? Да, это тоже сойдет. Что ты по железу? Надо что-то... Кругом одни менеджеры, блохеры, некому стол прикрутить, да, блин? Вообще. Спасибо за помощь, ребята. Да пожалуйста, что, мы же Мы это... чувствуем вашу поддержку, Мы СМИ. поддержку зрителей канала. Да, да. А ты включение или что? Вот ты перчаточки взял, да? Это не А, не перчаточки. Тебе перчатки надо? Конечно. Тебя едят? Нет. Сейчас. Сейчас тебе дам. Специальные. Меня Ток- в лес- вот Только они здесь вот. теплые. Ладно, меня в лес пустили. Ты хороший, загнешь саморез, блядь. Под них сверлить же надо. Не люблю, когда Скорость проскальзывает. включи побольше. Советчиков, Мгм. Все, нормуль. Почему на Красной площади нельзя сексом заниматься? Давайте без мата ответ. Советами замучивают. Да, Думаешь, замучают? да. А если присмотреться, да, то за... То за кадром. Да как оно ноги держит? Кому же неудобно, да? Это помните этот адреналин? А, с остатком? Ну да. Вот там как раз советчиков целый автобус был. Он там как собака уже там, по-моему. Но. А там, по-моему, еще китайские туристы были, не корейские. Может, маленько торцануть ту часть, нет? Да не надо. Ты лобзик надо. взял. Что-то... Можно так-то полукруг выпилить. Да, и как-то надо закрепить доску-то. Ну так же прикрутить ее к стене, да и все. Не, ну тут прям вообще. Оп, уже не по уровню. Вот уже не Ну ё-моё. Все, на Всё уровне. нормально. А ты это, вбей ее немного в землю, да и все. И Она не прикрути. убьет. Тогда ее надо подточить маленько топориком. Топор вон. Ребята, а зачем вам уровень? Доска и так себе. А, Пара дождей, и она прогнется. а что, торцевать или что? Мне кажется, топориком подточить и в землю вбить нижний конец, а верхний прикручу так же. Ну как вариант. Кто будет осиновое поле писать? Сосиновые? Кто-то крадется. По делу. Крадется Миша. Наверное, едет Михаил. Вот это надо, который уже Приехал. Но. острее с одной стороны. Да, чувак, Ты говоришь, строгай, сынок, строгай, да? Я Да. топориком поправлю. Да, да, да. Вы мне тут приварите, я как надо дома на проволоку привяжу, да? Ну, Вот такой у нас неформатный формат основного канала теперь. карму правим, да? Да. А то, блин, А где ваш стол? это вашего столика. Не, вот ваш стол. Вот ваш столик. Допрыгались долбоклюи. А тот-то ведь это, мне кажется, не дожил бы все равно. Но. Здоровенький. Поздоровайся. Приветствую Здесь- всех. Раненький был. Мы тут столярим. Плотничаем, вернее. Рубанка нет, значит плотничаем. Давай, знаешь, как вдвоем это забивать. Как? Помнишь? Ну, А, эти тынь-тынь-тынь-тынь. забивают, Да, да. Как их там говоришь? Штыри-то, блядь. Костыли. Костыли один человек забивает. А я думаю, не все одной длины. Слышь, Саня, костыли один человек бьет. Да и все. Там же специальная кувалда снайперская. Я Так, знаю. ребята, ну просто вот так вот на нужный уровень прикрутить. Я же на железке работал. Не, а в Пусть натуре, останется. кстати. Пусть останется там. Блин, а мы его не прокрутим насквозь. Прикрутим. Что, нет такой длины? Короче, вот так вот пока начинаем готовить картофаныч. Кто-то дрова пилит, кто-то костер разжигает. Бумага тебе не нужна тут совсем.
Что-то погода только мне ни хрена не нравится, да? Затягивает. Но... Че, кто займется этой? Матвей, будешь? Доставай мой этот хитрый комплект, собирай. А я поснимаю. Это Хаммер или Бош? А? Надо второй комплект аккумуляторов восстановить. Там что, 18650? Да. Это не надо распаковывать, это доставай. Доставай вот эту блуду. Ты же ее видел? По-моему, Это досочка, оставь ее там внутри. У нас есть досочка. Пипинтик, пипинтик. так, у нас тут чехольчик, ложечка, Это ловилка. Тарелка внизу силиконовая, складная. Нет, ты ее разложи. Она туда, вниз. Так? Наоборот. Наоборот, блин. Да. Это кружка-тарелка. Вот. Да. Отщелкивай полностью. Вниз, да. Это для мытья посуды, чтобы не брякало. Рассеиватель достаешь, мы его не будем использовать. Он нам не нужен. Это чтобы можно было... Ножки отгибаются, да? Это чтобы можно было котелок ставить. Вот. В пакете у нас газовый баллон и сама горелка. А еще там тренога, она нам тоже нужна. Мы ее поставим. Чтоб было. Сейчас нужно вытащить баллон аккуратно оттуда. Он там немножко защелкивается. Это фигня. Вот. Накручивай. Дождь пошел, что ли? Молодец, с одной зажигалки. Это что? Это под баллон. Можешь ставить, можешь не ставить. Это вообще на землю оставь, нафиг она нужна. Так, для понта. У нас же ровная поверхность. Теперь защелкивай туда кастрюлю. Чехол снимать? Нет? Не, он неопреновый. Не-не-не-не, она это по направляющим, да. Все. Встала? Да. Закидывай картошки чуть больше половины. Нож-то нафига? Я ж порезал. Наверное, вся уйдет, да? Ну, уже половинка есть. Кидай всю, Я пофиг. думаю, что чуть-чуть лезет еще. Че, мы потом второе варево делать будем, что ли? Закидывай всю в рот и чепух. Варится. Во, нормально. Так, давай ее сюда, короче. А то я как-то далеко от тебя стою. Заливай водичкой. Есть таки. Угу. Это вода Она уже сразу соленая получается, да? родниковая. Паста была. А я думал, они называются JetBoil. Ну, Сама конструкция же это JetBoil. Давай еще маленько. Нет, JetBoil это, по идее, блин, бренд. Да не. Да. Махмуд, поджигай. Не могу, Абдулла, спички обоссал. Так. Жене сфоткать. Сколько он стоит? 4. Кнопка есть. Кнопка. О. Ну, ее можно не защелкивать. Высокие технологии, наконец-то. А подставка-то вместе с JetBoil, что ли? Да, Вот это, под баллон. да. Она не дает, короче, баллону брякать по этому, по дну. Нет, я имею в виду вот такой. Да. Интересный набор. Это этот финский или шведский он, я не помню, чей. Миша, ты в курсе? Иди расскажи, чей набор ты по-любому знаешь. Матвейка, доставай. Да вон, набор шведский или финский? Ну, Мора. Не Мора. Вот этот вот. Вот этот? Да.
Сырный ключик, складная чашечка, Черпачок, тарелка, черпачок, тарелка. соль, Вот. перец. И ловилка. ложка. Ловилка не родная. Это тоже тарелка. Ну, произведено в Китае. Ну, конечно. А вот это разделочная доска-терка. Ух ты, точно. Смотри-ка, что. До чего буржуи дошли. Даже разделочную доску положили. Мелочи приятно. Мне очень Но. приятно, да. Ну, Я- хороший наборчик такой для выживания. Ну, Зачем для выживания? Чашечка. Для выживания вот то, что Да. тебе под руку попалось, это вот в лучшем случае пластиковая бутылка чья-то. блин. да, и нож канцелярский. Чашка. Ну, такая. А что в 2 раза? А что в 2 раза? Тут можно было больше сделать. Нафига? Ну а как нафига? Вот как раз. Можешь выживать, что А ли? это что? Да, это моя Ты с этого. с кем ты и будешь. Боевой набор для выживания. Это я с собой вожу. А вот тот в наборе лежит. А вот это набор. У него А что, этот. не могли положить? Так это я положил. То есть его не было изначально. Там лежит вот этот набор, фастбойл, короче. Логично было складной положить, чтобы он Не. вошел вовнутрь. Не, Ну что нет-то, да? не. Ну как нет? Да нафига он там нужен? Ну а как ты без ножа-то? Вот финочка, вот финочка. Нет, ну финочка внутри-то не помещается. А зачем это все лежит он в том чехле вместе с горелкой? Нора это вообще как бы на тебе должна висеть. Ну, на мне не висит Не, ну нора. просто вот как бы Слушайте, надо вот такую купить действительно. по всем этим, блядь, вот Раз. на себе. А сколько она циклов выдержит? Да хрен его знает. Ну, пластиковая или резина? Она Резина пластик скорее только. пластик, чем резина. Немного. У нас сегодня бушкрафтинговый выпуск, Она да? же выворачивается. Да. Она свернута. Но. Слушай, а у тебя нету больше картошки, да? Зачем? Уже костер. А? Нет. Запечь картошку, блин. Ну ё-моё. а. Сырую взять, как пример лагеря. А? Это этот спортмастер. Спортмастер. Ну что, ты будешь свои колбаски жарить? Или сварим их? Не, их, мне кажется, жарить надо. Сейчас угли будут. Можно взять, да. А вот это вот хреновина. Чтобы ее можно было использовать с обычным котелком, там чайник поставить, котел, вот, чтобы не с этой кастрюли, она же застегивается. Вот. Вот такие технологии. А еще при боковом ветре вот эту хрень можно спалить, это не хрен. Да ни хрена ему не будет. Не, у нас сгорел на джекболе. Ну так, Ну, сгорит, обуглился. насрать на него, и чё, А блин. это что за антенна у тебя? Это ручка в нее встегивается. Какая ручка? Вот это. Она же складная, и она крышку держит. Но он дешевле джетбойла. Надо брать. Файм Apple, короче, можно купить рубля за 3 спокойно. Но это не точно. С новыми нашими ценами. Да. А ты видел винтовые гвозди? У нас тут костер горит. Взяли вот так вот в понедельник и поперлись в лес, да? Конечно, а что нам? Лес-то как будто далеко. Но чем дальше в лес, тем ближе вылез. Мы живем рядом с лесом, мы тут должны Но проводить время. неформатное видео. Почти в лесу живем. Да, сейчас сварится, я еще раз включусь. Картофаныч у нас варится. Тут у нас мини-барчик. Мини-бармен. Макси-бармен. А, вот. Тебе туда налить в кружку? Нет, туда морс. Чуть-чуть морса. И кофту можешь налить. И нельзя на антибиотику. Сегодня нашла. Хватит? Я не пью. А, так надо было побольше туда налить. Ну, Сказал немного, я и налил. Дима сказал. Что Дима сказал? Дима, скажи громче, я не понял. Мне послышалось. Он серьезно сказал это? Я не понял, про что именно. Он сказал, я не пью. Да, он не пьет. он на антибиотиках. Клещу посели. Не. Ну что, будем? Будем здравы боярить. С праздником. С праздником. За солнцестояние. Да, за состояние и за солнце.
Кипит как прикольно. Короче, картошка, Клади, зачем? вода, Убери. большой кусок сливочного масла и вкусная соль. Ну, быстро побери. Да это можно убрать тоже. Одно-то оставьте. Пусть начинает загораться. Давай вот эти вот. Там, кстати, срубили, ну там они тяжелые, большие, там бензопилу. Да нафиг Вот тут тут найдем. их дофига, вон сухих, вон одно лежат сухое. Они тут повсюду лежат вот эти. И не надо рубить, они вешают. Это как мы на этот, в Прогресс на Толстик приехали на турслет. Там организаторы, уже вся фигня, мы разложились, бензопилу достаем, они спалили такие. Так, тут дрова не пилим, мы такие, ага. Они только ушли, мы напилили, убрали. Там низкий ельничек спрятали. Приходят, кто пилил? Да мы откуда знаем? Да вы только приехали, больше никого нет. Да хрен его знает, кто пилил. Был, так уже тут было? Да, так и было. А что, они же не видели, что вы там пилили? Так, там, короче, рядом пилорама, они притащили связки срезки напиленной, давай ее продавать. И мы на них обиделись. Че, 100 рублей срезка, охренели совсем. У них свой маленький дешев, что ты хочешь? Да, стемнело, короче, мы пошли и полкучи у них сперли. Они на следующее утро ходили, искали и не нашли. Потому что вы ее сожгли за ночь. Нет, потому что мы ее спрятали в том же ельничке. Потому что они искать не умеют. Не, а так нафиг им в густой мелкий ельник лезть. Там еще низинка такая. Вот эти мы будем такие. Да когда, да, да. Задымимся. Вообще, классная штука, печка-щепотница, щепочница. Да нафиг. Но она Да тоже не, ну прикольно. прогорает быстро. Так дело в том, что Потому ты что материал замаешься в нее сгорается кидать. При использовании в Ну, основном. тогда без всё поддува она будет. говно. Используешь блядь. на А щепочнице, с поддувом, плюс-минус, которое плюс-минус. ты Если взимаешься не кидать в понятно, неё. что она, ну, раз на Ну, сезон. 15-20 хватит, что да. сгорает все на раз, блядь. Поэтому газ. А из толстого железа. Кстати, мы же на гриле еще варим. У меня овальный котелок, мы его на гриль ставим и фигарим на гриле прямо. Грили проще. И он не закапчивается так, как Ну, на так, костре. ну, Потому что уголь. Щепочницу шишками набил, все, и больше ничего не надо. Ведро шишек тебе, блядь, чтобы литр, блядь, воды скипятить. Да, это как старый анекдот, да, про лису. Знаете, нет? Ну давай. Ну, короче, волк такой идет, довольный по лесу, зайца встречает такой. Волк, а ты что такой довольный? Да вон там лесу, короче, бревном придавило, я, говорит, ей палку кинул. А вообще отлично, зашибись. Заяц такой, ну пойду тоже палку кину. Пошел, на следующий день встречаются. Ну чё, заяц, как? Ну, говорит, я палок не нашел, зато полную жопу шишек напихал. Примерно вот с этой, блядь, Вот. щепочной примерно такая же Да. история будет. Блин, надо было штатив взять. Ладно, отключимся пока. Картошеча сварили. Запах камера не передает. Да, Жалко. запах хороший. Позитивный. Огурчики соленые опять же. Угу. Сало надо еще. Огурчики удалить, да. Сало есть? М? Сало есть? Нету, баба. Было, я забыл взять. Эх, хорошо. А вон там он запивончик, короче. Надо одноразовый стакан, потому что я заколебусь нержавейку отмывать. От чего? От рассола. В смысле отмывать? А что отмывать? Так, блин, там, 1/4 пачки масла в рассоле. Бармен. Завтра 19. Тепла? Да, Хорошо. заправляется понемножку. Завтра говорят. А, нет, сегодня что, понедельник, да? Завтра вторник, со среды говорят, хороший ветер включают. Так-то, блин, северный ветер. Катамаран летать. О, Дима твой. Северный, порывистый был сегодня и вчера. А он никуда вообще. У тебя есть крепление камеры к этой палке какой-нибудь? Есть. Есть? И она у тебя 1,5 часа снимает, да? Да, около того, а чё? Мне нужна твоя камера. Не дам. И одежда. Она, короче, в боксе без звука пишет.
Да мне нахрен звук не нужен. Да? Чтоб мы там как визжали, как девчонки, да? Матвей! Матвей! Пойдем! Одно радует, что не такой большой вес обратно вести. Есть? Есть. Я Матвей! сегодня разбавил также. Ну, за хорошую погоду. Он же как бы это испаряется. Слава Одину. Угу. Короче, похоже, бомжи поорудовали. М. Ни одного кусочка М. металла нигде нету. Ни баночки, ни мангальчика, ни решеточки, ни шампурочки. А внизу? Да все смотрели, мы пришли там. Не столько на палки нанизать, вот, нарезать вот этих вот. Рябину нарезать. Кошерно. М? Они тяжелые, чтобы насаживать их на палку, мне кажется. На ней хрупкие, я думаю, что ее выдавит просто с обратной стороны и все. Ну чё, наверное, попрощаемся с подписчиками на сегодня. Скоро стемнеет, Да. будет хреново видно. Всем пока. Если кому заходит такой формат, пишите комментарии, мы будем чаще такое снимать. У нас оно такое есть. Ну, до свидания.